Будильник что ли зазвенел, или какая-то сирена Тед с паром прогудел? Да нет, Юля захрапела. Ну это ж надо так храпеть, как паровоз гудит. Пожалуй, нужно так уметь с утра, чтоб разбудить. Ну что же делать, как мне быть, прищепкой нос зажать? А может храпов так повыть, Да и в дурдом бежать. ну вот еще и попугай до кучи закряхтел. Еще и папа пьяный встал, пописать захотел. Сейчас уж точно не поспать, а время 5 часов. Пойду тогда стихи писать, Закрывшись на засов. Закрывшись на засов. Закрывшись на засов. А может храпов так повыть, да и в дурдом бежать. ну вот еще и попугай до кучи закряхтел. Еще и папа пьяный стал попить.